И после ветреного утра у нас даже дождливый вечер. Вот посмотрите, как там все барабанит. Надеюсь, что вам будет хорошо видно. Там вот лужится, там, короче, погода плохая. Гроза 2 километра одна. И это очень мало и близко. Озвучку к этому видео я не буду делать, потому что вам было хорошо слышно, как дождь этот шумит, и как я разговариваю. Я пытаюсь даже кричать на весь ресторан, что не очень, кстати, прилично. Но ради вас я готов за все. Мы, мы сейчас сидим, мы не можем выйти на улицу к нашему отелю, потому что гроза везде. Потому что везде гроза, и мы, короче, тут застряли. Но все равно у нас есть жонтики, так что, надеюсь, все обойдется. Вот сейчас вот нереально страшно потому что гроза реально уже сильная, и мы тут застряли, мне кажется, надолго.